Всем доброе утро. Мы заехали в магазин. Я уже тут кое-что купила, но еще мало. Сегодня, Сережа очень болит нога, поэтому мы ничего делать не будем. Только вот приехали за продуктами. Все, что нужно. Там фарш, немножко куриной грудки, йогурт и колбаса, молоко. И теперь нужно в другой магазин ехать. Идем на кассу. Так, пока у нас Глебушка тут кушает, да? Кашку. Я вам быстренько покажу обзор. Я поеду к Бабизою. Да, потом ты поедешь к Бабизою. Сейчас свет включу. Покажу обзор наших покупок. У меня тут здоровенный на самом деле пакет. Ну, короче, он не влазит в кадр, я не буду его показывать. Конфеты. Это... Нет, это не... Кушай. Это для бабушки. Так, дальше. Мыло детское, обычное, наверное, слушайте, вам будет плохо видно. А так, дальше. Корм для кур... Не корм для курочек, а добавка кормовая, морская ракушка. Кофе самый обычный, я вообще не кофеман, поэтому, ну, то есть, самый дешевый, образно говоря. Каша. Дальше, вот это Сережин набор. Сережа забирает с собой в Минск, он сегодня уезжает у нас. Овсяночка. Молочко вот такое. Дальше, что Глебушке новую зубную щетку, парочка йогуртов. Так, что еще? Здесь куриная грудка. Покажу Тони твоего. Глебу купили Тони. Так, яблоки Голден самые обычные. Далее это тоже Сережа с собой, потому что он на работу берет только бутерброды, нам батон. Глебушке купила вот такой вот творожный новый какой-то белактовский с вареной сгущенкой творожок. Далее зубную пасту Глебу новую. Что-то мне склад в последнее время не нравится. Хлеб Сереже. Божечки, уже не вмещается. Немного фарша куриного. Почему-то мне, не заходит в последнее время именно свиной фарш и огурчики. Так, что еще? Ну, и это маме. Это надо прятать сразу. Чего? Это все наши, в принципе, покупки. Мы еще купили стиральный порошок. Купили Тони для Глеба, да? Сейчас покажем. Вот купили Тони. Глеб уже на рынке скупил. Кушай кашу, не поедешь иначе. Уже скупил все вот эти самолетики. Я вам как-то показывала во влогах. И стиральный порошок тоже самый обычный, дешевый, потому что машинка у нас здесь плохо стирает, и поэтому что туда заливать, разницы вообще нет. Короче, мы уже выехали из дома, только заехали, быстренько перекусили. Глебушка перекусила, и едем к Сережиным родителям. Глеб у нас тут по дороге точил вкусняшки. Вон он какой чистенький сидит. Да, и лицо все грязное. На самом деле, чего мы едем? Мне недавно в голову пришла такая идея, почему бы Сереже не отдать мне свой мопед? Ну, в смысле, то в магазин съездить, то еще что-нибудь, чтобы это все было, ну, быстро и просто. Но проблема в том, что он вроде как не в совсем нормальном состоянии для того, чтобы я могла на нем ездить. И вообще я очень боюсь двухколесного транспорта. Поэтому сейчас мы будем экспериментировать. Я, наверное, в этом году вообще ни разу не ездила на мопеде. В прошлом году один раз проехалась. Честно, мне было безумно страшно. Короче, не знаю. Если сейчас все прокатит, то тогда он перегонит мопед мне, и я уже буду более мобильна. Сережин гараж. И вон Сережа. Короче, все мои надежды, наверное, рухнули, потому что почему-то не хочет он заводиться, хотя вроде все ж работало. Ну, Сережа сейчас смотрит, ковыряет, но надо понимать, что я-то не смогу, если вдруг он где-то заглохнет, ничего с ним поделать. Поэтому не знаю. Наверное, вряд ли. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Я все-таки остаюсь без мопеда, потому что, ну, как-то
стрёмно мне. Не в смысле ездить, а в смысле, что он не заводится. Сейчас я вот ехала, еще раскатилась и не доехала, он заглох. Вот серый. Ладно, уже пора ехать домой. Он на мопеде вон он стоит, а мы с Глебом ехали на машине. Вот он, Сережа. Девушка. На кухне нажарила сырников по обычному классическому рецепту. Единственное, что здесь добавлено семечки льна. Кто не кушает рыбу, допустим, как мой Глеб, он ее не любит, льняное семя добавляйте, там много омега-3. Вот, и сижу сейчас, разбираюсь со своим компом. Я, в общем-то, рассказывала, что... Или не рассказывала. Короче, я заказала себе из Китая вот этот SD-диск, или как это называется, короче, чтобы компьютер работал быстро, потому что мои монтажные программы, я работаю в Sony Vegas Pro, это считается профессиональная программа, и она очень сильно, ну, короче, требует больших вот этих всяких характеристик, хороших, сильных. Короче, у меня комп тормозил, и видео выводилось очень долго. И мне это надоело, он и просто начал веснуть. Спасибо, зайка. Ой, сломал. Да, она сама сломалась. Ой, Я чё давила. Зачем? Получилось все. В общем-то, чтобы все быстро работало, компьютер у меня недорогой ноутбук, потому что у меня был другой, я его сломала и потом покупала, сидя в декрете, короче, неважно. Ну и вот пришел этот SD-диск из Китая, и пришла клавиатура. Помните, я вам показывала, что я подключаю обычную клавиатуру, потому что залила водой, и это уже вторая клавиатура с Китая, точнее третья. Первая пришла, она не подошла, неправильно заказали. Вторая подошла, и я ее угомонила буквально через месяц. Ну как не я, Гоша купался, дрозд, и попала вода. Ну, короче, клава опять не работала, поэтому подключала опять же вот эту клавиатуру. И фишка в том, что сейчас, получается, Сергей мне установил этот SD-диск, короче, поменял клавиатуру и поменял винду полностью. То, что мне было нужно, я сбросила себе на флешку. У меня есть переносной винчестер от старого как раз-таки ноутбука. И вот я пытаюсь сейчас установить программы эти свои, они вообще не устанавливаются. Там пишет всякую ерунду, короче, непонятно. Сергей сказал, скачай типа что-нибудь из интернета. Установи, потом будем разбираться. И я вот сейчас такая довольная, короче, скачала Pinnacle Studio 14, я раньше в ней работала. Тоже неплохая программа, но фишка в том, что, короче, она не запустилась. Я не знаю, у меня уже, честно говоря, прям немножко психоз, поэтому сегодня будем влог заканчивать, буду дальше мучить свой комп, у меня так болит башка уже, но как бы не хочется, чтобы все это пропадало и... Не знаю. Короче, все, не буду вас грузить. Увидимся с вами в следующем видео. Всем пока.